Сос. Украинский беспилотник ударил по промышленному предприятию в Губахе, Пермского края. Вон опять стреляет. Ракетная опасность на территории Белгородской области. Ну или взрывается. Вот эти вот средства, они достаточно активно используются нами при проведении комбинированных атак. Но они их могли запустить с территории Украины. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі. Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Не буду приховувати від вас в центрі уваги продовження серіалу. То що там залетіло. Що залетіла Польща в цілому, чи який об'єкт пролетів в її небі? Чи рахується це нападом на НАТО, або Польща вийшла із складу НАТО на час, поки туди залетіли російські дрони? Одним словом, що несеться світом, будемо з вами, друзі, розбиратися. А ви перед тим не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почуйте і побачене. І звісно, отримайте величезну насолоду від того, що ви бачите. Вон опять стреляет. Ну или взрывается. вечером приходили сообщения о том, что украинский беспилотник ударил по промышленному предприятию в Губахе Пермского края. Пострадавших нет, об этом сообщил губернатор региона Дмитрий Махонин. Предприятие работает в штатном режиме, на месте работают оперативные службы, безопасности жителей ничего не угрожает. Кроме того, в аэропорту Калуги вводились временные ограничения на прием выпуска самолетов. в настоящему часу их сняли уже. Также ракетная опасность объявлялась в Суджанском районе Курской области, в Брянске, в Краснодарском крае. Ракетная опасность на территории Белгородской области ближе к полуночи объявили <как> После полуночи об опасности беспилотников в Саратовской области сообщали мониторинговые каналы. Также в Ростовской области Uh, і останнє, що приходило, це вже в полп'яту утра, приблизно, здушна опасності об'явлено в Псковській області, агранічна робота Псковського аеропорту. Це дані від губернатора. Знаєте, росіяни дивовижні люди. Ви ж свідки? А я власне той експерт, хто все це збирав. Ми ледь не кожного дня показували, як Росія розповідає про те, як вона нападе, нападе буквально на всіх країн стільки в світі немає недружніх. Сколько Россия погрожувала напасть и поляки и Варшава в том числе и тому списку были их и разбивали орешником по ним кидали и ядерные бомбы и заходили и захопливали чего только не было публиковали поляки и там часть беспилотник лежит на земле почему-то без носа и без хвоста но при этом абсолютно целый у меня первый вопрос возник значит это вот очень тоже очень интересный кадр обратите все внимание на скотч Нос, в общем-то, обмотан скотчем. Но ну, я уверен, что у нас таких беспилотников не бывает. Но вот это вот более-менее целый беспилотник. А вот, вот этот вот об этом я как раз хотел сказать: беспилотники, если мы посмотрим, его размеры достаточно скромные. То есть такие беспилотники, конечно, Украину через, с востока на запад, да еще залетев на Польшу, не перелетят. Дальность действия у них, ну, 150-200 ну, километров. Вот тот, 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 который вы сейчас показываете. Mm -hmm. Значит, до этого был показан беспилотник Гербера. Он почти целый, за основу там взят, скажем, такая аэродинамическая схема наших гераний, но на самом деле он предназначен для того, чтобы отвлекать противовоздушную оборону Украины, чтобы украинцы тратили ракеты и таким образом теряли свой, свои дорогостоящие средства поражения, а мы при этом тратили там беспилотники за 3-5 тысяч долларов и не, может быть даже и меньше. И таким образом вот эти вот средства, они достаточно активно используется нами при проведении комбинированных атак но что вот здесь вот больше всего меня поражает во-первых каким образом эти беспилотные летательные аппараты в таком большом количестве без боевых частей абсолютно все они же все целы они, если бы произошел бы взрыв, даже при падении он произойдет, произойдет столкновение с землей, там или с деревом, или еще, как правило, происходит детонация в 90% случаев. Здесь практически все целы, те, которые не сбили польские средства ПВО вместе с союзниками, со своими натовцами, так вот, здесь это указывает на то, что боевая часть. Отсутствовала. Раз она отсутствовала, то у меня сразу возникает вопрос, что это вообще-то была провокация. Почему? Потому что вот беспилотники, когда летят по территории Украины, Украина по ним активно работает. Бывает, они поражают что-то, бывает, подбивают. Но вот за время, например, за полгода, я просто уверен, что к 20 они могли набрать поврежденных, которые можно отремонтировать, починить и, собственно говоря, использовать в своих интересах. Что еще может быть? Какой момент? Это первое. Э, система РЭП. То есть вот если беспилотники оказались у них на земле, более-менее в целом состоянии, можно настроить систему РЭП, что во время одного из налетов эти беспилотники полетят не на территорию Украины, а полетят на территорию Польши для того, чтобы вот как раз дать Основание для тех заявлений, которые мы сейчас слышим. Ну а второй момент это просто запуск с территории Украины. Вот я склоняюсь к этим двум версиям и абсолютно убежден, что так и было. То есть они их могли запустить с территории Украины. Когда, на правду, российские беспилотники в количестве от 19 до 23 одиниць, сами поляки никак не могут их порахувати, залетели на территорию Польши, теперь русские не говорят мы. Мы напасть на Польшу, мы запустить свои дроны-то никогда. Вы что? Вот вам православный хрест. Итак, в Минобороны России отвергли обвинения официальной Варшавы в том, что российские дроны залетели на территорию Польши. Но после инцидента в воздушном пространстве Польши было столько бездумных и пустых обвинений в сторону России. Назвали это и провокацией. Французские СМИ написали, Россия напала на страну НАТО. Кстати, вы знаете, что у каждого ученика, кожных это натовские ученики, или это когда-то были... Навчання за участі України зараз ми вже не навчаємося, ми вже все знаємо, і практикуємо. Російські навчання, китайські абсолютно всі мають якусь легенду. Ну тобто, ти ж не можеш навчатися для того, щоб відбивати напад гадзіли. Вочевидь, ти маєш продумувати реалістичну якусь спецоперацію. Так, от подайку що головна легенда цьогорічної операції, тобто навчань. Білорусі і Росії це напад на Польщу. Принаймні минулого тижня про це сказав сам Дональд Туск. Але тепер і білоруські пропагандисти, які теж безкінечно погрожували всьому Європейському Союзу і НАТО, кажуть, що та Боги з вами, ну що ви ну, всі знають, що ті учіння з рускими, та ніхто ніякої загрози не несе. Тобто Лукашенко попросив у Путіна. Арішнік і тактичне ядерне озброєння, щоб не нести ніякої загрози? Тобто всі ці попередні роки це так було, що просто пропагандистський вкид, а насправді ви білі та пухнасті, що трапилось такого, що тепер всі сьогодні дають цю задню. А от у поляків кажуть пропагандисти дуже і дуже багато проблем, якими вони і намагаються перекрити всі ці події із дронами. І що? Поясню по закрытию Польши границы якобы в связи с проведением учений. Ну, конечно же, ни с какими учениями это не связано. То, что Беларусь, Россия проводит учения, Польша прекрасно знает, что никакой угрозы эти учения не несут. Учения проходят каждый год, конечно же, связано не с этим. Первое. Огромное количество проблем в Польше самой, внутренних. Надо населению какую-то угрозу показывать. Какую угрозу? Вот угроза якобы с Беларуси и России, Не с Украины, откуда беженцы идут тысячами. Там, где война идет, а вот якобы с Беларуси и России. Вторая причина. Польша сделала ставку на то, что она якобы борется здесь. Форпост Европы, форпост западного мира. Мы боремся против Беларуси и России, нам нужны деньги. Поэтому они постоянно клянчут на это деньги. И, естественно, им надо вот этот уровень подогревать. Ну и третья причина. Неделю назад белорусские спецслужбы задержали польского шпиона. Естественно, польскому руководству это не понравилось. Как же так? Посмели задержать польского шпиона. Он во всем сознался. Он дает показания, сотрудничает со следствием. Польские власти призвали своих граждан покинуть Беларусь. Но польские граждане не послушали. Только за год уже этот приехал 120 тысяч поляков по безвизу. И сейчас тысячи приезжают. Поэтому такая нервная реакция. Поэтому приняли решение на время учений закрыть границу. И тем самым еще больше ударить по себе, по своим гражданам, по польской экономике. Я бы погодилась, потому что мне не очень нравится нынешняя польская влада. Але президенти там тільки переобрали. Ну сказати, що є проблеми у прем'єр-міністра Дональда Туска. Теж ні. Польща розділена, вона дуже поляризована, але прям явно виражених проблем ні. Якась частина прозахідна, якась майже проросійська. Але я дико перепрошую, то це вже навіть не Україна інспірувала. Це що? Сама польська влада туди закинула 19 дронів. Білорусі говорить, Мы на постоянной связи с Варшавой. Мы обменялись данными, посмотрели, все понятно. Выходит наш поверенный в делах Польши о, с мидом Варшава, Говорит, мы только что пообщ пообщались, дроны залетели со стороны Украины. Так где они? Я уж не говорю, что заявляли, что даже патриоты готовились к атаке. Нидерланды заявляют, что мы подняли наши F-35 и сбили, значит, 4 дрона. Извините. Стоимость одной ракеты. Как раз. Прокуратура в Польше заявляет, что взрывчатых веществ ни на одном из упавших БПЛА не обнаружено. Передает канал Тивен со ссылкой на власти. республики нашли обломки 12 дронов. О как. То есть, получается, Писториус официально лжет. Официально лжет, да. А все остальные подхватывают информацию, которая вообще не имеет отношения к тому, что на самом деле проходило на территории Польши. Ну и на все же дронами сегодня жить, правда? Понуса Соловьева. Малесенька, але перемога. Київський режим, як він каже, починає сипатися. Ми програємо на полі бою. Українці втікають із країни. Чи це означає, що російські війська впритул підібралися до адмінкордонів Донецької області? Ні. Чи це можливо означає, що знову розпочинається похід на Київ, і ви візьмете його через три з половиною роки? Ні. Можливо, ви маєте якісь суттєві прориви на сумському напрямку. Ви ж хотіли буферну зону, сіру зону. Ні. А де саме ми посипались? Тут просто, щоб, так знаєте, паржать. Бо всі меми сьогодні про поляків. А я спеціалізуюся все ж таки на росіянах. Зрештою, три з половиною роки сам Соловйов видає бажане за дійсне. Вони от-от от. -от, от От, от чуть-чуть, І вже все. Хоча головнокомандувач, генерал Сирський, цими днями сказав, що слухайте, у росіян така кількість ресурсів, така кількість гарматного м'яса, що їх втричі більше, аніж нас. Розумієте? А ресурсів, ракет, дронів, снарядів, техніки, ще більше. І те, що ми тримаємось, і те, що ми не падаємо, і те, що в нас була. Курська операція, і не тільки це диво Господнє і диво Збройних сил України, а він все одно продовжує розповідати, що ми, блядь, чотири годи сипімося, сипмося і ніяк розсипатись не можемо. При этом бачимо, як київський режим починає сипатися, вони проегрують на полі бою і антикриз сирською нічого не дає. То есть он пытается заявить, как они отбивают территорию, на что те же украинцы, та же безуглая, Нардеп говорит ему, это все ложь и провокация, и близко не так. Те украинцы, которые, казалось бы, должны за Нейнку сражаться, потому что весь же Запад говорит, что украинцы как один мечтают пойти и умереть за свою страну. Но вот то, как сообщают украинские журналисты, только за 8 месяцев этого года сбежало 142 тысячи украинских военных. Они сейчас там, выдали данные о том, сколько они пытаются до конца года поставить под ружье. При этом интересно, львовских-то там по минимуму. А в основном это как раз жители тех частей Донбасса, которые еще оккупированы. То есть вот оттуда, русскоговорящих. Они хотят 120 тысяч найти. 142 уже в бегах. Концлагерь. Притом забавно, что бегут из этого концлагеря еще те, которые вчера с пеной у рта защищали этот режим. Некто Кулеба головного мозга, экс-глава МИД, сбежал в Польшу буквально за несколько часов сбежал. до того, как Зеленский подписал указ о запрете на выезд бывшим дипломатом. Я представляю, как сейчас он возглавит там оппозицию. Mm -hmm. Я ему настоятельно рекомендую написать письмо в Совбез. У нас же принято чуть что, если вы против Зеленского, писать. Я надеюсь, что здесь никто не начнет поддерживать Кулебу, исходя из того, что он теперь антизеленский. Политический бежен. Да, и что поэтому yeah. все можно просить, и он такой политический беженец. Давайте каждому, не в зависимости от того, как они теперь относятся к Зеленскому, помнить в первую очередь, как они относятся к нам. И на тему, друзья, в Маневсе. А ви не забувайте під завершення нашого випуску, обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене. І, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримати всю команду, і всю роботу YouTube каналу Курбанова Лайф ви можете з допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!